Да, и даже видно солнце. Всем привет, с вами МША. Там ребята выходят из машины. Как я соскучился по этому. Зима, Финский залив, приключения. Скажи нам всем привет. Ага, всем привет. Ага, всем привет. Так, нам еще Екатерина хоботится. В общем, что мы, живя в Петербурге, делаем зимой? Нормальной зимой. Мы зимой в Петербурге. Страдаем и выходим гулять по льду Финского залива, каким-нибудь маякам и фортам. Сегодня у нас форт Обручев. Сейчас приехали к первому северному форту и по льду, тут километра 3 с небольшим. Блым-блым. Планировалось солнце, если что. Да, вроде как нет, солнце в принципе есть. Ой, слушай, правда. Так что, я говорю, не обманули, но снег настолько плотный, что как бы вот не особо его видно. Лед сплоченный. Да, лед сплоченный, и мы все сплоченные вышли с берега и уходим. Проблема, что GPS не работает. Да, GPS немножечко гасит. У меня на камере просто все белое. Жесть какая-то. Ага. Там, когда не было никаких GPS, как бы мы ходили как-то так по компасу или как-то, не знаю. Слушай, но в целом, не, погоди, в целом нормально. Разнообразные кадры, все такое белое. Белая мгла. Видео красить просто бесполезно. Цветокор наносить. Вон там впереди полосочка, которая на камере не особо видна, ну, по крайней мере, на экране у меня здесь. А глазами уже вполне солидная, поэтому уверенный ориентир. Знаем, куда идти. Идем в форт Обручев. Сзади вон так вот как-то белая мгла. Ну, как лед. Нормальный лед. Он вначале там немножко был еще с двойным слоем, что называется, но там совсем чуть-чуть влаги было. Даже снимать не стал, неинтересно. Вот. Кроссовочки, конечно, не самая лучшая обувь для этого, но пофигу. Уа! Спустя еще где-то километра полтора пути форт становится совсем близким. Он в длину-то где-то метров 600-700, поэтому солидно так вытянут. Как раз, считай, идем по центру, к центральному наблюдательному посту, плацу и т.п. История фортификации на северо-западе России – это отдельная тема, достойная многолетнего изучения и выпуска десятков роликов, так как тут воедино сплетаются военное искусство, архитектура, геополитика, яркие и не очень персонажи. И все это на протяжении более чем 2 веков. Сегодняшнее видео приоткроет лишь маленький фрагмент из огромной мозаики вышеозвученных факторов. В этот раз я постараюсь быть максимально кратким, чтобы вас сильно не грузить. Ну и попрошу, если вы еще не сделали, поставить лайк этому видео, подписаться на канал, а после просмотра ролика рассказать в комментариях, что вам понравилось, что вам не понравилось. Также очень люблю конструктивную критику. В любом случае, все ваши действия, благодаря алгоритмам YouTube, продвигают и мой видос, и мой канал в тренды. Поэтому спасибо вам огромное заранее. И поехали дальше. В 1703 году, 27 мая по новому стилю, была заложена Петропавловская крепость. Этот день считается датой основания прекраснейшего Санкт-Петербурга. То, что известный на весь мир город начинался с крепости, абсолютно логично. Северная война, в которой Российское царство практически в одиночку воюет против коалиции из шведов, турок, королевства Англии, представителей других княжеств и уний в самом разгаре. В Финском заливе стоят шведские корабли. Потому-то в дельте Невы и строится мощная крепость, которая должна прикрыть рукава этой реки. Осенью 1703 года шведский адмирал Нумерс отводит свои корабли на зимовку в Выборг. Это открывает для Петра I, ну если не окно в Европу, то уж точно окно возможностей. И он моментально пользуется моментом и прибывает со своей командой к острову Котлин, чтобы его осмотреть визуально, обмерить глубины вокруг него и определить судоходные фарватеры. Расположение острова Котлин с точки зрения обороны Санкт-Петербурга практически идеальное, так как он находится между северным и южным берегами Финского залива и тем самым позволяет упростить контроль над водным пространством. Но как везде, и здесь есть нюансы. Выяснилось, что с южной стороны Финский залив более глубокий, а значит, вражеские корабли могут ближе подойти к строящемуся Санкт-Петербургу. Потому этой же зимой, сразу как только окреп лед, в январе 1704 года, рядом с островом Котлин началось строительство первого фортификационного сооружения – батареи Кронштадт. Ее боевое крещение состоялось уже летом этого года. Остров Котлин и его окрестности стали стратегически важным местом. Закладывались новые батареи и форты, но акцент на защите города делался на южный фарватер. Спустя несколько десятилетий после основания Санкт-Петербурга, где-то в 1740 году, одно иностранное судно смогло таки пройти
мелким и извилистым северным фарватером. Упоминаний о последствиях такого прохода я нигде не нашел, но сам по себе маячок был нехороший. Ликвидировали пробел не сразу, но к середине 19 века Санкт-Петербург уже защищали Кронштадтская крепость на острове Котлин и почти 2 десятка фортов, расположенных на обоих фарватерах. История каждого объекта — это книга. Изучая ее, можно проследить развитие фортификации и артиллерийских систем. Наш сегодняшний объект, форт Обручев, интересен тем, что строился он с применением новейшего на тот момент материала — бетона. Нам, насмотревшимся на небоскребы, на толстенные стены железобетонных бункеров, бетон кажется чем-то естественным. Но так было не всегда. Патент на портланд-цемент, из которого делают современный бетон, был получен в 1824 году. Но фортификация осталась к нему довольно равнодушна, так как существовавшие методы строительства оборонительных сооружений из кирпича и камня были вполне достаточны для защиты от обычных пороховых снарядов. Но в 80-х годах 19 века появляются так называемые бомбы-торпедо, или фугасные снаряды, которые начинены более мощным пироксилином и легко разрушают кирпичную кладку. Становится понятным, что надо перестраиваться. В это время Кронштадтская крепость являла собой мощный фортификационный комплекс, состоящий непосредственно из крепости в городе Кронштадт, а также люнетов, редутов, куртин, фортов, батарей, находящихся как на острове Котлин, так и в акватории Финского залива. Помимо этого, в воде находились ряжевые преграды и боновые заграждения. Огнем были перекрыты, естественно, оба фарватера. Бетон к тому моменту использовался, но только в качестве материала для строительства перекрытий и фундаментов. Усиливались бетоном пороховые погреба. Но все это были лишь частные случаи. Главное, что бетон не применялся как основной защитный материал. Дело сдвинулось с мертвой точки в 1882 году, когда комендант Кронштадтской крепости Владимир Николаевич Брылкин составил отчет о состоянии веренного ему объекта за 1881 год и указал на имеющиеся там слабости. Устранение недостатков выливалось в круглую сумму, и потому вопрос реконструкции решался уже высшим военным руководством. Была создана комиссия, председателем которой был назначен генерал-адъютант Николай Николаевич Обручев. Одной из тем обсуждения было усиление передовой обороны, в том числе северного фарватера. Были предложены различные варианты строительства новых фортов и береговых батарей. Окончательное утверждение планов развития обороны Северного рейда произошло за 100 лет до аварии на Чернобыльской АЭС. В 1886 году. Расстояние между островом Котлина и северным берегом Финского залива в районе Сестрорецка в 15 километров должно было перекрыться 2 фортами – А и В, а также береговой батареей. Форт В, он же будущий Обручев, являлся самой главной крепостью, защищавшей и часть северного фарватера, и Кронштадтскую крепость. Итак, 1886 год, начато проектирование фортов. Никаких автокадов тогда же еще не было. Работа была серьезная. Она была уникальная, потому требовала время. Осенью 1987 года появляется отчетный чертеж, на котором можно видеть будущий форт. Показаны казармы для рабочих, кухня и столовая, склад материалов, дом администрации. При этом подготовительные работы на местности уже вовсю кипят. Форт строился прямо в заливе. Для придания необходимой формы искусственному острову строились ряжевые молы. Ряж — это деревянный сруб, заполняемый камнями и помещаемый на дно. В отсутствие контакта с воздухом сруб, выполненный из дерева хвойных пород, только набирает прочность и крепко держит камни. Так тогда строили и мосты, и укрепляли берега. Но ряжевое укрепление не препятствует вымыванию отсыпанного грунта острова. Во избежание этого забивали сплошной ряд шпунтовых свай с внутренней стороны ряжей. И только после этого можно было производить отсыпку грунта, забивку свай под казематированные сооружения и укладку на них так называемых массивов – фундаментных бетонных блоков. В 1898 году в честь начальника генштаба, председателя комиссии, форту В присваивается название генерал-адъютант Обручев. В этом же году продолжились работы по установке ряжей и отсыпке грунта в основании искусственного острова. Началось обсуждение обеспечения возводимых батарей и фортов дальномерными павильонами, схема расположения которых была принята в 1899 году. Пару слов об этих устройствах. Необходимы они для определения расстояния до корабля противника и корректировки огня артиллерии. На тот момент применялись 2 основных способа. Вертикально-базный капитана Прищепенко и горизонтально-базный генерал-лейтенанта Петрушевского. При вертикально-базном строилась мачта высотой не менее 6 саженей. На ней устанавливалась оптическая труба, которая наводилась на ватерлинию корабля цели. Так как она смотрела вниз, образовывался некоторый угол
Угол склонения. Знание высоты базы и угла склонения по законам тригонометрии позволяли рассчитать расстояние до цели. Точность измерения зависела от высоты базы. Горизонтально-базное измерение было более точным и основывалось на применении двух планшетов – главного батарейного и наблюдательного или бокового. Таким образом, получали два угла до цели и, зная расстояние между планшетами, определяли расстояние до нее. Строительство форта продвигалось год к году, но тут грянула русско-японская война 1904-1905 годов. Уже во время нее в артиллерийском и инженерных ведомствах осознали, что артиллерия, которую даже еще не успели поставить на Обручев, уже устарела. Например, 9-дюймовые мортиры необходимо менять на 11-дюймовые орудия. Они имеют большие размеры, а это значит, что нужно перестраивать уже построенное. Этим и занялись. Новые орудия, бетонирование, перебетонирование, прокладка кабелей связи, наладка систем отопления, вентиляции и многое-многое другое. Лишь в мае 1913 года форты А и В, они же Татлебин и Обручев, были введены в строй. А через 4 с небольшим года произошла Октябрьская революция. Пришедшие к власти большевики устраивали далеко не всех. В 1919 году восстал форт Красная Горка, и к нему примкнул в том числе и Обручев. Восстание потерпело поражение и привело к расстрелам причастных и не очень причастных к нему людей. В 1921 году произошло Кронштадтское восстание, которое также было подавлено. Форт Обручев был переименован в Красноармейский, но многие продолжали его называть старым именем. Сделай так и я. В 1925 году началась модернизация вооружений форта, которая продолжилась и в 30-е годы. В Великой Отечественной войне Обручев был вооружен 254 мм и 203 мм башнями, и 152 и 120 мм орудиями. В том числе и их мощь помогла Орниенбаумскому плацдарму остаться незахваченным. Артиллерийские удары наносились в тыл противника по обоим берегам Финского залива, ослабляя натиски немцев и финнов. После войны, в связи с развитием реактивной артиллерии и ракетной техники, роль фортов в возможной обороне города стала ничтожной. И в 50-е годы славная боевая история этого и других оборонительных сооружений Кронштадта была закончена. Почти отовсюду военные ушли, и наступило запустение. К сожалению, это продолжается и поныне, несмотря на множество разговоров в СМИ о патриотизме и чутком отношении к истории Отечества. Придя туда, трудно не увидеть деградацию уникальных памятников истории, коими являются форты. Перефразируя Ломоносова, пока государство и мы, его жители, будем так наплевательски относиться к своей истории, у нас не будет своего будущего. Я всегда выступаю за изучение своего родного края и только одобрю ваш интерес к показанному сегодня месту. От себя попрошу, оставайтесь с людьми, не мусорьте и не ломайте ничего. Вандалы и так уже поработали на славу. Давайте сохраним хотя бы то, что осталось. Государство за нас это не сделает. Все зависит от вас. Спасибо вам заранее. Ну а теперь давайте пойдем прогуляемся по льдам Финского залива в сторону форта Обручев. Кстати, если еще не в курсе, то у меня есть Boosty и Patreon, где выходит уникальный контент. Отчеты о некоторых полазках, фулл-сайзы фотографий, эксклюзивный архивный материал. Все это найдешь только там. Это моя благодарность за подписку на эти платформы и помощь в моей нелегкой работе. И да, подписчики Boosty и Patreon увидели это видео гораздо раньше. Вступаем в наш клуб. Ссылки на экране и в описании к видео. Да, вход в ДОТ. Тут надо немножко аккуратно быть, потому что лед проваливается у берегов. Самое такое неприятное место. Да. Так. Ну что, поехали. Прекрасный холодный металл. В 30-е годы по всей западной границе СССР строились так называемые укрепрайоны. Одно из моих самых старых видео на канале как раз об одном из них – Карельском укрепрайоне. Стройка коснулась и фортов Кронштадта. В данном случае мы видим тыльный трехамбразурный ДОТ Кронштадтского укрепсектора, предназначенный для защиты форта от высадки десанта с тыла. Противооткол. Противооткольное покрытие, если сверху упадет снаряд. Здесь бетон не будет высыпаться. А это у нас дамба, волнолом. Видимо, вентиляция. Красота. Увидел герму? Гермис. Да. Не, отношения. Ну. Хотя подожди, Давай. Все. Загермлено. Застрял? Ну ладно, бывает. Кать, что думаешь? Все, нас загермили. Лезем.
Что-то хватится. Не, вообще, по идее, мы не должны смеяться, но... Вылазы. Какая у тебя верхняя, да? Подожди. Наверх! Да. Вниз надо. Блин. Ты чего? Гермиться разучился, что ли? Нестле наше все. Гнездо необитаемо. Форт Обручев. Годы строительства 1896-1913. Долго. Пойдем поднимемся повыше сейчас. Форт Обручев – здание Свято-Троицкой гарнизонной церкви. Внимание! Объект культурного наследия федерального значения находится под охраной государства. Да, незаконное проникновение, нахождение и проведение работ запрещены. Куда-то там надо обращаться. Ну, вот такие вот у нас памятники федерального значения. Так что ходим, бродим, изучаем. Ух, красота. Лепнинка еще осталась. Вообще приятно, когда хотя бы так сохраняется. Она, конечно, самостоятельно это сохранилась. Ну да. Здесь алтарь был. Бум-бум-бум-бум. Нефы такие. Ну, как гласит Викимапия, в советское время здесь была ленинская комната. В любом случае флагов, стягов не осталось, а вот лепнина очень радует. 96-й год. Муся! Муся из 96-го года. Так. Что ж, настало время включить свет. Тынц. О, к каземату ходим. Я думаю, может, башню можно выкинуть. Пойдем посмотрим. Так. Что у нас здесь? О! Заседалище. Так. Как всегда, какие-то бутылки пивные. Это, конечно, вообще свиньи. Да, каземат просто под всем фортом идет. Так, здесь заложено кирпичом. Ладно. Так, там еще уходит. Тут уходит. Электричество, связь. Все, что хочешь. Было. Ну-ка, дай-ка пройду. Просто с камерой вперед. Я думаю, разберемся. Ну да. Пойдем тогда повыше это, зайдем в наблюдательный пост. Ну не, ну камон. Камон, ребята. Ну пришли вы сюда на лодочке летом. Я не знаю, пешочком зимой пожарить мясо. Ну заберите вы это нафиг все. Зачем? Не надо так делать. Тапочки вообще какие-то. Ладно, пока другой жизни замечено не было. Стена, обвал. Опять эти грили-решетки. Здесь лестница, но она такая, своеобразная. Ну, как тебе сказать? Она очень своеобразная. Прям чуть-чуть подсгнила. Остатки лифта. К сожалению, тоже все в состоянии типа гниль. Сейчас.
Да, проходов тут, конечно, много. Ух ты. Предназначение этого тельфера осталось загадкой. Небольшое помещение, по бокам окна. За ними, возможно, небольшие погреба для хранения зарядов и снарядов. Но тогда, чтобы их доставить к орудию, необходимо было их поднять на уровень оконца, подцепить тельфером, провести пару метров, так как дальше мы упремся в арочный свод. Потом, к примеру, загрузить на тележку и подвести к подъемнику. Слишком много процедур. Наверняка процесс был устроен гораздо логичней. Здесь оставлю простор для вашей фантазии, а вы пишите в комментариях свои мысли. И посыпалось. Ищем вход в наблюдательную башню. Вышли на улицу, поднялись по наружной лесенке. Но здесь ничего. Нацепил налобничек. Удобно. Форсирование. Не, ну, конечно, красиво. О! Так. Блин. Я бы самому не навернулся, еще не хватало голой рукой в снег уйти. Ух. Так. Ладно. Питоний. О. Свежий воздух. Финский залив. Красота. Ну, собственно, вход в башню. Что у нас тут? Погребище. Вот так вот. Ты около погребища, понимаешь, да? В башенку на первый этаж можно зайти, а потом по лесенке подняться на второй этаж. И увидеть древние наскальные надписи. Чимкент, Херсон 83, Астрахань 83. Еще 68-й год вообще. Да. Башня конкретно наблюдательная, много окошек. По всем просто секторам. Тыдым. Можно смотреть, изучать. Так, у нас площадка орудия, орудийная башня. Вот как раз вот этот маленький лючок. Сюда как раз лифт выходит. Ну, то есть в каждой башне свой лифт. Так как лифты все сгнили, то, соответственно, тут вообще не варик. Выбираться придется, чтобы снизу пройти, надо будет на уровень. Туда по лестнице спуститься, где мы поднимались. Там и в каземат уже уходить. А здесь будет лестница, наверное, если она не обрушена. Тоже обрушенная, да, лестница? Вообще нет. Вообще нету? Тут шахта. То есть лестницы не везде предусматривались. Ну да, только лифт. Снарядный. Ну ладно. Гостиница. Непонятно. Рождество все. О, столовтик. Отлично. Помимо центрального поста, на левом и правом крыле располагались боковые посты наблюдательные. Крыша здесь тоже была, но срезана на металл. Так что вот все, что осталось. Так, сейчас подсниму мучение. Даже съезжать. Бежать по лестнице, это, конечно, классно. Здесь я тебя не догоню. Нормально. Засовчик такой. Раз. Снизу два. Все. Уходим в царство безветрия. Так, где наш там проход? Ага. Вот здесь лестница в более, конечно, сохранившемся состоянии, но все равно такая-то же типичная военная. Часто такие видел из листов сделанные. Но тоже состояние, конечно, и вызывает вопросы. Старый электрический щит. Здесь еще предохранители стояли. Просто года какие-то вообще дико лохматые. Погреба левые, гласит Шильда. Классно. Погреба левые. Опять засовы. Ну и, собственно, вот, смотрите, более-менее сохранившийся вот такой вот
лифт. Классно. Артефакты. То есть здесь снаряды поднимали из погреба к орудию. И туда непосредственно к тому окошку, которое я показывал. В конце прохода увидели 5 емкостей. Одну, видимо, пытались вытащить, остальные 4 складированы, по 2 по бокам. Емкости явно древние, такие прям проклепанные капитально. И при этом толщина сталюги-то тоже сантиметрик. Интересно. Ну, понятно, что это для перевозки эти проушины сделано. А вот что в них такое хранили, что вот прям такая толщина нужна. Ну, блин, можно было подумать, у меня первая мысль пришла радиация, но, простите, как бы здесь от этого немножко далеки были. Да и технология изготовления как бы намекает на то, что это явно какая-то радиоактивная эпоха. Точнее, эпоха до освоения мирного и не очень мирного атома. Ну, давай тогда заглянем внутрь. Что у нас внутри? Сложненько. Да. Мне кажется, маслом пахнет все-таки. Да. Может, топливо. Может, чтобы это не протекало, масло-то оно такое более текучее. Оно, видишь, еще тут из нескольких слоев этой стали сварено. Видно, 1, 2, 3. Короче, сложное в изготовлении. Вот так вот ходишь, бродишь, возникают какие-то непонятные моменты, которые потом при создании видео начинаешь изучать. Есть предположение, что это бакины, то есть стационарные плавучие знаки, которые впоследствии использовались для неких других нужд. Погреб. Просто погреб. Назначение пороховой или еще какой. Непонятно. Изоляция, броня от кабелей. А ну-ка, звук. Слушайте звук. Сейчас. Да, вытягивает эпично. Но в целом больше здесь ничего нету. Хорошо, у нас есть знаток один, который потом все немножечко расскажет. Потому что нам тут только остается по остаткам пытаться догадаться, что было. Смотрите, станина, рама. Предполагаю, что здесь стоял двигатель. На валу двигателя был ремень, шкив. Он сюда надевался. Вращал вот это вот чудо. И что дальше? Дальше у нас ничего не уходит. Здесь герма. За гермой 2 помещения, которые пустые. Ну, хотя вот там лифт. Лифт с другой стороны. Все. То есть вся эта вращающаяся система была сосредоточена в этом помещении. Перед нами остатки так называемого центрального привода. Это общий привод для группы различных станков от одного источника энергии. Вращающий момент от двигателя посредством широкого плоского ремня передавался на главный трансмиссионный вал. Тут даже можно увидеть заржавевший след от ремня, так что здесь я верно предположил. С трансмиссионного вала момент передавался через шкивы и иногда промежуточные редукторы к станкам. Судя по всему, тут было 2 станка. Еще обратите внимание, какой сталагмит на раз. Капает. Объясни мне, как образовалась вот эта щель? Это же монолит? Не думаю. Или это что такое? Это... Да нет, я думаю, что, наверное, просто заливалось это отдельно. Это отдельно, наверное, заливалось. Не, почему вот такая? Это заходки разные? Наверное, да. Они расслоились. Блин, как вариант. Ну, вон, видишь, здесь вроде ровненько идет, да, а там надо так с зигзагом. Штукатурка получается. Ага, А да. вот это что такое? Это стена? Да, стена. Это не блоки. Не блоки, это просто вот так заливали. Не, ну, что они тут в 30-е годы делали? Точнее, как, вопрос Василенко. Ну, ладно. Так, о, здесь уже можно побродить. Вон наверх выйти. Ага. Здесь уже более такая богатая
палитра ходков. Опа. О, дверь открывается. Погребок орудийный. Не орудийный. Ага. Ну, по крайней мере, лифт здесь, значит, наверное, орудия здесь находились. Ну-ка. И здесь тоже. Понятно. Уа! Дверь чуть не придавила. Хорошо. Так, наверх мы туда еще поднимемся. Хочу спуститься вниз. Такие обходы, заходы. Оп. Кавец ходит. Ну ладно. Сейчас здесь пройдем и пойдем наверх. Да, блин, здесь кстати, гораздо уже интереснее. А вон еще лесенка. Ладно. По другой. Так. Это уже начинает напоминать Красную Горку. Да. Вот, уже вокруг как раз этого. Да. Можно обойти. И, соответственно, выбраться сюда. Опять навстречу вьюге. Здесь башня находилась. Ну, как бы орудийная. Ну, как бы сейчас ее нет. Вот это называется чел увековечился. 1946 год. Суворовский проспект. Дом 17, квартира 14. Телефон 775913. Шестизначный телефон, обратите внимание. С непривычки здесь, ну, не то чтобы заблудиться, но запутаться немножко налево-направо довольно легко, потому что оно все очень полукруглое. Почти. Так. Ага. Я просто проходочку такую делаю. Оп. Выход. Голова еще не закружилась. Оп. А это место я вам показывал. Вот как-то так. Будьте аккуратны, смотрите под ноги. Шахты. А мы пока отправили знатоку вопрос вот на какую тему. Эта трещина, она прям какая-то, ну прям мощная трещина. То есть вопрос следующий. Здесь хотели взорвать? Вряд ли. Связано ли это с просадкой грунта? Такая трещина. С чем она вообще? Из-за чего она такая появилась? Тоже будем узнавать. Потому что это же искусственный остров. То есть здесь насыпали грунт, камни, возвели форт в конце 19-го, начале 20 века. Потом было глобальное переоборудование. Ну и, может быть, что-то где-то пошло не так со временем. У нас тут коллегиальная мысль такая. Так как остров насыпной, вообще место, где этот форт стоит, возможно, первое, где-то хуже утрамбовали, где-то лучше утрамбовали. Либо воздействие воды Финского залива, хотя, конечно, волноломы есть, но, тем не менее, подмыв фундамента привел к тому, что грунт разуплотнился с одной стороны, и просто вся эта бетонная конструкция начала с одной стороны проседать, ну и вот, соответственно, вот трескаться, как трескаться. То есть где-то она стоит прочно, а где-то она подмывается. Кстати, еще остатки какой-то то ли гидравлики, то ли пневматики. Гидравлики. Скорее. Вот. Такая вот история. И, может быть, это одна из причин, почему это все дело так рано забросили. Это же не в 90-е забросили. Да, еще где-то 50-е, 60-е. Ну, опять же, надо будет все это так подизучить. Фу, блин, пальцы уже не имели на морозе тут снимать это все. Зато можно пешочком без лодки дойти. В этом плюс. Скользко. Город Мингенчаур, Чикаго. Никола, Питерский. ДМБ 76. Осень. 16 июня 76 года.
Максимально героический фото. КМФ. Кандидат морского флота, блин. Эх. Мы так под девочкой идем потихонечку. О, щиточки были. У нас были. Ставень защитный. О, здесь уже какое-то отличие прямо. Не просто все полукруглое какое-то. Еще вон лестница. Да, короче, не заскучаешь, что-то бродившее. Вентиляшка. Так, ну, что точно могу сказать. Остатки хорошего такого киловатт под 70-80 асинхронного мотора. А дальше, Катя как раз забирается, видны масштабы. Перед нами шахта прожектора. Находившийся здесь девайс имел диаметр зеркала 1,5 метра. Штука нежная, потому в мирное время ее резонно было прятать от непогоды, опуская в такую шахту. На форте было установлено 2 прожектора для разных целей. Находившийся здесь мог светить на 25 верст и предназначался для поиска целей. Выглядит, конечно, брутальненько. Такие конструкции, все тоже клепанные. Какие-то шпильки торчат, ролики. Естественно, все уже заржавело. Как-то так. Изучение таких фортов, особенно когда так шибко сильно ты не разбираешься в теме, это, по сути, хождение по всем этим ходкам, сравнивание, давайте так, даже назовем, где-то полукруглый, где-то прямоугольный, где-то шахта так, где-то что-то сохранилось, где-то не сохранилось. О, надписи всякие забавные. А может быть, это правда? Никита Сергеевич здесь тренировался бить ботинком перед своим знаменитым выступлением. Так, а у нас тем временем Кавис усосался наверх, а теперь обратно. Уже обратно усасывать. Ну и что там? Там башня трава наблюдательная. Ага, все, надо лезть. С учетом, что форт этот просто мега длинный, забрался я наверх. Уж не знаю, сколько мы там сегодня успеем отсмотреть. Опять же, с учетом холодов и так далее. Но классно, классно. Так что вот те, кто живут в Питере, у вас есть классная возможность использовать зиму для того, чтобы сходить, прогуляться на те места, куда летом, допустим, добраться не можете. Потому что я прекрасно понимаю, не у каждого есть лодка, не каждый выдержит там какую-нибудь качку или еще что-то. А зимой он... Это ладно, мы на машине приехали, хорошо. Вот, а так-то можно на автобусе, там, на речке, от Беговой, доехать до Кронштадта, прогуляться на целый день, прогулка, впечатления, новые какие-то виды. Так что крайне рекомендую. Ну, от меня единственная только просьба: соблюдайте чистоту. Носите все понесенное с собой. Это прям у меня триггер какой-то. Так, ладно, вниз. Сталагнаты образовались в миниатюрной пещерке. Здесь сохранилась цепь. Вот даже. Лифтовая цепь. Ну, естественно, сам лифт в печальном состоянии. И даже наличие этой цепи нам никак не поможет ни подняться, ни спуститься. Но повтыкать на артефакты вполне себе можно. Так, ну ладно, сейчас пойдем перекусим. Дошли мы до края, да, получается, это у нас какой? Ну, северный край форта. Все, я вот тут стою. Так, близко не подхожу, чтобы не соскользнуть ненароком. Там уже заканчивается искусственный этот остров, и начинается Финский залив. И снег, безвременье. Ой, если кто-нибудь читал роман, не помню сейчас писателя, «Террор», это вообще крайне рекомендую. Замерзнете даже летом, когда будете читать. Очень круто написано. Вот, ладно. Пакую камеру, уходим в теплое место, точнее, в непродуваемое место. Кушать.
Что ты сейчас не ты ешь? МШ постоянно ест, но не только МШ. Горячий чай сейчас зашел просто с возгласом «Ошалеть!». Ну, есть и другие возгласы, но это мы на потом оставим. Короче, приятного аппетита всем. Аппаратная. Щит и фундаменты дизель-генераторной установки. Естественно, все демонтировано. Ну, ладно, щит оставили, хотя бы вот тут разводочка. Кстати, такие интересные, я тоже обратил внимание, кабель-каналы. Они, наверное, какие-то по-своему типовые, но в фане того, что так вот поворачивают красиво, не просто там вот ровно 90 градусов идут. Хорошо. Красота. Мух! Все переживет. Полезная штука. А здесь можно было сделать столик и расписываться в журнале приемы и сдачи смены. Вот здесь, внимание, опять кабельные закладные такие по своду идут. Здесь еще один фундамент. Так, здесь, наверное, емкости находились. Так, ну, блин, забираться не буду, так руку просуну. Сейчас мы немножко опустим. Не, выше. Уа! Потом на видео самое посмотрю, что там. Ой. Честно говоря, уже настолько сырой и холодный, что куда-то залезать, подлезать прям желания особо нету. Так, что у нас здесь? Отбутовали. Я вначале подумал, что здесь какой-нибудь щит висел. Тоже. На остатки скамеек. Не шильно, нет? Нет, не шильно. Ну вот такая вот она аппаратная. Агрегатная. Ладно, пакуем камеру, идем дальше на снег. Под снег. Идем в смежное крыло. Тут все, в принципе, довольно проходы такие однотипные. Вот. Но одно помещение, прямо вот плиточка бросается в глаза и... Ну, явно были душевые. Вояки в свое время намывались. С таким видом. Ну, хотя здесь, наверное, все было забрано. Чтобы не видно было, как вояки намываются.
А так в целом все вот плюс-минус вот так вот. Увиденное в этом помещении меня изрядно озадачило. Перед нами остатки печи. Но где дымоход? Что она отапливала? Явно Форд. Но как? Как выяснилось, решение было весьма оригинальным. В 1901 году, когда вовсю шло бетонирование конструкций, для отопления форта в стенах были оставлены круглые канавы. Горячий газ от ребристых печей, остатки одной как раз перед вами на экране, не выбрасывался сразу в атмосферу, а проходил по подвешенной на ухватах 200-миллиметровой чугунной трубе через половину форта, отдавая свое тепло помещениям. Диаметр канала в стене при этом был больше диаметра трубы. Таким образом, она его не касалась и не воздействовала на бетон высокой температурой. Сам канал виден в углу помещения. Все выходит логично. Эта печь отапливала одну половину форта, а печь в соседнем помещении другую. По отверстию в стене это хорошо видно. Интересно. Опять плиточка. Так. Что там, вагонетка? А? Не заходи сюда. Я не захожу. Ладно, почти. Ну, короче, можно вернуться. Бетонный блок? Ну, там 3 полости. Ага. Плиточкой, кстати, заделана. Да, нестандартная такая, шестиугольная. Так, хорошо. Ну, что у нас, надеюсь, это никакие там не туалеты, никуда мы не провалимся. Пойдем прогуляемся дальше. Так, и в целом наша галерейка подходит к концу. Теперь осталось посмотреть, что у нас по кабельнику, который все это время шел параллельно, но в свете того, что там очень ушатано, ушатанные полы были, периодически отсутствующие, мы по нему не пошли. Ну, все, кабельник тоже закончился. Все, время выбираться на улицу. Прячем камеры, там что-то метель уже совсем нормальная. Кабисы пищат. Сейчас просто сниму вас скрывающихся. Ну да, здесь так даже и незаметно особо сильно снежок, но он валит конкретно. Так, прошли дальше вперед. Увидел дверь металлическую, ведущую в нишу. Написано «воздух». То есть, получается, там все-таки, да, не гидравлика, а пневматика была. Но такая, под давлением. А это, видимо, место установки баллонов со сжатым воздухом. Химия? Ну, наверное, химия. По идее, конечно, должна была быть какая-нибудь лаборатория, но, опять же, наверное, не здесь. Ох, как задувает. Ой, как задувает. Так. Это уже орудийные башни. Обхожу вокруг. Ох. Нам нужен свет. Вот так вот. Стеллажи. А вот здесь, конечно, сохранчик-то уже поинтересней. Ну, по крайней мере, конечно, судя по тому, как эта цепь застыла, наверное, вряд ли что-то поедет. Но в целом, выглядит это уже понятней. Сейчас попробую свет закрепить где-нибудь. Опа. Так. Типа тормоз такой. Так. Ну, наверное, должен быть еще штурвал это все дело вращать. Сейчас посмотрим. Так бы. Ну вот, получается зубчатое колесо, на нем цепь, вал. И здесь как-то это все должно в зацепление уходить через редуктор, видимо. То есть, наверное, здесь тоже какой-то хитрый редуктор. Здесь, наверное, какой-нибудь штурвал вращать. Ну и, соответственно, тормоз. Вот эта рукоять. Окейушки. Так, ребятушки, мы в метель на краю уже другом форта. Снизу находится
шахты прожектора. Походу, вот там, где вот эти были металлоконструкции, где я не понимал, это была тоже шахта прожектора. Вот. Тогда она нормально выходит. Погодка прямо шепчет. И мы уже будем сейчас выбираться, потому что уже так нормально замерзли. Я сейчас просто издали вам покажу. Мне вот это сооружение, я думаю, что по центру экрана, которое сейчас еще откропнуто, это гальюн. Просто представляете, вот в такую погоду. Такой типа, что-то припекло. Побегу, сбегаю, а тебе там снизу просто мощным потоком таким просто врывается ледяной воздух, заталкивает все обратно, и ты такой, типа, ладно, извините, потом летом попробую. Вот. Ну, в общем, как-то так. Да. Классно, на самом деле, прогулялись. Погода, конечно, трэш. Блин, на днях было солнце, завтра вроде будет солнце. Но вот сегодня был свободен, поэтому меня уже немножко прокляли на эту тему. Вот. Но в любом случае, спасибо ребятам, что они вот как бы молодцы. Я никогда не приду. Катя вроде, она потом скажет свои фи, домой приедет, такая, в общем, такие вот дела. Ладно, что, прощаться будем, когда уже дойдем до машины, потому что нам еще надо дойти, куда идти. Горизонта не видать. Ну, вот, сейчас будем спускаться, ну вот, пока будем паковаться. Вот такой вот Форд Обручев. Красота. Разогреваемся перед походом. Вау! Вау! Да. Ребят, сорян, у меня микрофон в рюкзаке. Я не знаю, как слышно, но вот, мы таки дошли до Гальюна. Такой вот он суровый. Один держит, другой действует. Понятно, что здесь, как бы, раньше было, наверное, настил, там все остальное. Снизу какую-то баржу подгоняли, а может быть, фекальная баржа. Я просто шел. Все, ладно. Выходим холодно. Так. Идем. Я навигатор торговой гильдии. Соответственно, у меня трек записан. Так, по треку возвращаемся обратно, потому что у нас тут вообще молоко. И вот сейчас только-только начал впереди там... это же не видно нифига. Начал берег проглядывать. А так вообще просто молоко. Я даже когда на телефон снимал, у меня фокус не мог навестись, потому что просто не понимал, за что зацепиться. Просто как будто через лист белой бумаги в потемках снимаешь. А, по-моему, даже фокус нормально навестись не может. Ошалеть. О, вот теперь телефон сообразил. Просто нормально. Не на чем фокусироваться было. Да. Дела. Красота. Как вам походы по снегам? Нет еще, мне не привыкать. Ага. Славно, говорит. Хорошо. Прекрасно. Сейчас уже берег вдали виден, а вот пока его не было видно, я так по треку-то вышел, как бы на тот путь примерно, как мы шли. Следов, естественно, уже никаких нет, замело все. Держать постоянно телефон в руке, сверяться, рука отмерзнет, да и телефон заодно тоже. Но в итоге придумал так, что просто вижу перед собой там 3-4 торчащих ледышки, они более темные на белом фоне. Соответственно, строю курс на них, остается там 2. Я проверяю, если маршрут верен, еще выхватываю какие-нибудь там взглядом впереди несколько ледышек. Если оставишь одну ледышку, потом непонятно будет как ориентироваться. Так надо, чтобы 2 было. Тогда, получается, ты ставишь их в одну линию перед собой. И вот у тебя, в принципе, готовый азимут, как идти. Такие дела. Может, кому пригодится. Лайфхаки, которые так на месте изобретаются. Я уже, в принципе, давно по картам, конечно, не ходил. Вот. Но все же. Как говорится, голь на выдумка хитра. Смекалка. Всему голова. Вот. Нам где-то километра, наверное, осталось идти. Вон там уже вдали виден берег. А форт тоненькой полосочкой. Вон там ребята по мне ориентируются. Как-то так. Кстати, немножко видимость улучшилась. Видна даже линия горизонта. Слабо контрастная, но все же она есть. Ну все, мы у машины. Навигация завершена. Теперь едем по домам. Вот такое вот небольшое зимнее приключение. Осталось оттереться, вообще высохнуть. Ну и пожинать, скажем так, это плоды путешествия смакованием впечатлений.
Красота. Форта не видно. Все. Надеюсь, вам понравилось. Так что, как всегда, не забываем, как инструменты, алгоритмы YouTube продвигают канал. Лайк, подписка, комментарий оставляйте. Как вы гуляете? Гуляете ли вы также по льдам где-нибудь или еще как-нибудь? В общем, рассказывайте свои впечатления. Ну, вот. И увидимся с вами в следующих роликах. Все. Всем пока-пока. С вами был МШ и ребятушки.